Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Какая темень! Ничего не видно. Ой, как страшно, я боюсь. Мама, прижми меня покрепче. Что-то холодно вдруг стало. А где же наша мама? Давайте дружно ее звать. Мама, мама, скрип, мама. Как здорово, что мы научились дружно и громко звать нашу маму. Мама, мама, мама. Пятнышко, пятнышко. Она исчезла. Давайте будем сидеть тихонько и нашу маму ждать. Мама, наверное, добывает для нас корм. Это наша мама прилетела! Ура! Я принесла вам капельку дождя. Ой, какая вкусная капля! Скрип, скрип, хочу еще хочу, мам! Я хочу капельку дождя. Сейчас добуду я вам. Только немного нужно подождать, потерпеть. Я ношусь под облаками, над полями и лугами. Поискать я корм спешу, накормить стрижат хочу. Мама, мне! Испить капельки дождя хотят твои братья и сестры. Пейте, птенчики, пейте, мои хорошие. Обидно, но я все понял, что отбирать еду у других нельзя. Моя мама любит всех одинаково. Мои птенцы, не надо ссориться, нет никакого повода. И в горе, и в беде семья всегда опора. Очень-очень рада я, что растет моя семья. Стрижонок Скрип подрос, и у него появились перья, и ему все время хотелось есть. А еще стрижонку хотелось познать быстрее мир. Я хочу выглянуть из норки. Зачем тебе это нужно? Посмотреть, что же там такое творится. И где мама добывает для нас корм. И приносит ветряные запахи на крыльях. Я сейчас все узнаю. Страшно, но я храбрый. Скрип, скрип, скрип. Не вылезай из норки. Ой, должно быть, там за норкой очень опасно. Мама волнуется, там очень много врагов. А вы еще маленькие и не совсем окрепшие. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Мы стрижи, у нас свои законы, тактика простая, налетаем стаей. Пусть будет враг 100 раз сильней, которых прочь гони скорей. Отогнав сокола, белая брюшка дал отбой стрижам, но стрижиха продолжала гнаться за соколом, и между ними завязалась битва. Я сокол коварный и своенравный, буду больно сейчас клевать, от меня не убежать. Расставлю сотню я сетей, поймать в них легче и быстрей. Ну что ж, давай сражаться, мне нечего бояться. Остались стрижонок Скрип с братьями и сестрой одни без мамы. Погубил ее страшный сокол. Мама! Мама! Мамы больше нет! Как мы будем жить без мамы? Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Маленькие мои, не горюйте, мы всегда будем рядом с вами. Стрижи очень дружный народ. Баю-баюшки баю, очень крепко вас люблю. Спите, спите сладко, пернатые ребятки. Прилетала к стрижонку Скрипу соседка Стрижиха.
Я принесла большого комара. Кушай, кушай, детвора, подрастайте сильными, умными, красивыми, выше клювы. Хотите, спою для вас песенку? Хотим. По зеленой травке чижик-пыжик скачет, а в саду на лавке стрижоночек плачет. Что с тобой, бедняжка? Или заблудился, или мыл посуду и водой облился? Вам пришла пора покидать родную норку. Как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить дом. Вы научились петь, играть и научились ноты брать. Теперь поучимся летать. Лететь за мной. В нашей стае трусов нет. Ну что ж мне делать, не падать же. Ой, скрип-скрип, а если я упаду? Я лечу, ура! Я стал сильным, но почему сделались беспокойными стрижи? Эта тревога и мне передалась. Теперь все ясно. Пора собираться в отлет. Лето заканчивается.